Львов залило. Дождь, который шел около часа, превратил улицы города в реки. Машины буквально плавали в воде. Из-за грозы трамваи и троллейбусы остановились. По некоторым улицам проехать было невозможно. Но находчивые львовяне придумали выход. Несколько девушек уселись в резиновую лодку и поплыли по улице Сахарова. Дождевые потоки затопили подземные переходы, а в некоторых местах провалился асфальт. Стекать в воде было некуда. Ливневки забиты мусором.